Делаем полочку на кухню. Для этого берем уголок 30 на 50, самореза 30, фанеру. Размечаем, устанавливаем. В моем случае получилось практически ровно. Так, размечаем, сверлим. Ставим чопики. Размечаем распил с небольшим запасом. У меня получилось 50 сантиметров. После распила зашкуриваем, чтобы не осталась такая фигня. Ошкуренную фанеру оклеиваем пленкой. Чик, чик, чик и чик. Устанавливаем на место. Почти готово. Выводим шнур, устанавливаем вровень со стеночкой и закрепляем вот такие маленькие саморезы. Проверяем. Все работает. Отлично. Общий вид. Длина стояла здесь. И теперь стоит здесь. Поэтому вышло чуть дороже, если покупать самое дешевое крепление для микроволновой печи. Стоимость была самая дешевая 370 рублей. Эта конструкция у меня вышла 400 с копейками рублей. Сказать, что она лучше или красивее, не могу. Там крепление сверху идет, здесь снизу. Ну, пойдет.